Привет. День сегодня вообще жесткач. Приезжаю в гараж, подходит охранница, говорит, здравствуйте. Я говорю, здравствуйте. Вы знаете, у нас там трубу прорвало на машину, какое-то говно вылилось. Я говорю, ну какую? Она говорит, не золотую. Я говорю, замечательно. Подхожу, смотрю. Ну да, какое-то вообще трубу какую-то прорвало, непонятно какая-то, какие-то разводы. Ну, короче, пока мыл, пока отмывал, 2 часа ночи, домой пришел, что-то не сидится. Думаю, дай поеду сниму клипец. Звоню другу. Я говорю, слушай, я говорю, поехали, покатаемся. Он говорит, поехали. Заехал, забрал. Поехали, покатали, сняли клипец. Домой прихожу, бляха-муха, телефона нет. Обыскался. Лег спать. Не смог, встал, думал, в машине лежит. Пошел вниз. Посмотрел, в машине нету. Пришел опять домой. Опять лег, не смог заснуть. Встал, сел в машину. Поехал по всем точкам, по всем вообще повторно. Уже, блядь, утро, все, я еду, ёпта, с такими глазами. Не нашел. Проебал телефон. Так что все, кто будут мне звонить и не дозвоняться, по двум причинам. Первое, вы не знаете второй номер телефона, я, наверное, я его скоро повешу. А второе, ну я буду спать. Ну пиздец, вообще мясо. Смотрите, что получилось. Удачного вам дня, ребят. Кто-то из грота. Пальцами напишем хэппи-энд на пыльном экране. Небеса откроют ворота, и нас с тобою не станет. Окрестности зальет свет, согревая тело. Значит, все не просто так, и все не впустую проделано. Тихой, теплой ночью квартал по-старому весел. Стены и трещины нашептывают тексты песен, укрепляя веру кому-то в подворотне. Он глаза на небо поднимет и скажет, я запомнил. Все дороги к лучшему, на краске высечено. Тут две пары глаз в темноте горели ярче, чем тысячи. Делали открытие, забыв про голод жуткий, бегущий к мечте и не спавший сутками. Мы уйдем гордо, со смертью не поспорив, оставив на земле чистую свою историю, писанную на листе в горячем бою, чтобы ты пришел, прочел и написал свою. Однажды станет тихо и уже никто не поможет, однажды осознаешь, на земле мы прохожие. Главное успеть зажечь свой огонь радостью, у нас одна минута от юности до старости. Однажды станет тихо и уже никто не поможет, однажды осознаешь, на земле мы прохожие. Главное успеть зажечь свой огонь радостью. У нас одна минута от юности до старости. Эти полубараки сказочно богаты, ведь история пишется на стене ключами от хаты. Там ночами нас мечта прожигала насквозь, и все, что было нацарапано, непременно сбылось. В будущем ученые перевернут основы, когда эти письмена на плитах будут расшифрованы. В мертвом городе на берегу пологом скажут так, наши предки напрямую говорили с Богом. Так же, как искра между тучами приведет к шторму, тасбычий меч в будущем выведут формулу. Летняя звездная ночь, подъезд в меру холодный, возраст горячий, решительный, строго переходный. С тобой друзья честные, знаешь наизусть план Б один на всех, если на ночь не пустят. Ощущение чуда плюс искренность и вера, самую наивную просьбу Господь исполнит первой. Однажды станет тихо и уже никто не поможет, однажды осознаешь, на земле мы прохожие. Главное успеть зажечь свой огонь радостью, у нас одна минута от юности до старости. Однажды станет тихо и уже никто не поможет, однажды осознаешь, на земле мы прохожие. Главное успеть зажечь свой огонь радостью, у нас одна минута от юности до старости. Теперь пообещай мне, ты будешь с гордостью идти по жизни. Я обещаю.